Как совмещать камины и печи? Чаще всего соединяют печи и камины, просто пристыковывая к задней стенке печи камин. Вот как показано на этой фотографии. То есть вот идет печь. Печь, как обычно, выходит в кухню, особенно если она отопительно-варочная. Вот, а с задней стороны печи кладется камин. Недостаток такого варианта в том, что камин просто загораживает печь, и когда печь нагрелась, излучение в эту комнату не идет, потому что камин загораживает печь. Вот. Обогревается только комната, в которой находится печь. Вот это еще один такой же вариант, когда к задней стороне печи пристроен камин. Вот в этом варианте греется при топке печи только задняя стенка камина. Все. Здесь сверху идет дымосборник. Эти стенки холодные остаются. А тут уже идет противопожарная разделка. Как же можно сделать так, чтобы обогревалось и второе помещение? Вот один из вариантов. Здесь сделан. Я вставил чугунную вставку каминную. И при топке печи идут дымоходы, проходят с задней стороны вот этого чугунного экрана, и экран хорошо очень нагревается. Вот на этом фото показано, это в процессе кладки печи, это уже другая печь. Вот здесь вот канал, который идет от печи. Вот здесь видно прочистная дверка, то есть канал идет оттуда. И по этому каналу поднимаются дымовые газы вверх, нагревает вот эту стенку, и соответственно отсюда идет излучение. С этой стороны также вот он канал, и также с той стороны обогревается эта стенка. А здесь уже это показано, печь уже готова. То есть когда топим печь, обогреваются все полностью стены и кирпич накапливает тепло в своем массиве. А вот эта чугунная вставка, она отдает очень быстро тепло. Как только затопили печь, она, конечно, нагревается меньше, чем чугунная плита, но от нее тоже хорошо идет излучение. А это уже другой вариант. Вот здесь также на кухне стоит печь, а в зале стоит камин. В камине сделаны ходы под подом. То есть, когда печь топится, обогревается под, и в стенках камина, в боковых, тоже сделаны каналы. Вот если приглядеться, то кирпич здесь распилен вдоль. Вот. Видно, что он распилен. И в этом месте идет канал шириной 13 сантиметров. С этой стороны и с этой точно то же самое. Идет канал. Когда топится печь, обогреваются вот эти стены камина под. Вот. Здесь, конечно, не греется, здесь дымосборник, он загораживает, но хотя бы низ прогревается от печи. На этом фото тоже видно, что вот эта топка печная, отсюда дверка, и дымовые газы из топки отпускаются вниз, вот в этот канал, проходят под подом камина и поднимаются через этот канал. То есть прогреваются все стены. Вот эта стена от топки нагревается, а вот эти нагреваются от дымовых газов, проходящих по каналам. Еще был такой вопрос, как делать кружало для арки. Обычно я кружало делаю из подручных материалов, чаще всего из фанеры. То есть по нужному радиусу просто лобзиком выпиливаю фанеру. Вот здесь два элемента фанерных. И скрепляю их просто брусками. Там тоже видно брусов. Скрепляю, ну, две точки опоры, чтобы было у кирпича, чтобы он не наклонялся. Сюда и сюда. Если, ну, или делаю здесь такую полосу из ДВП, прибиваю на гвозди. Вот. Это другой уже вариант. Здесь сделано из досок. Вот эти боковые части
а сверху прибита фанера. А снизу просто прибиты два бруска. Вот, просто два бруска прибито, чтобы жесткость конструкции придать. Снизу фанера. Ну а здесь вот тоже из фанеры сделано. А сверху прибита как раз вот полосой из ДВП. И на эту полосу уже ложится кирпич. Вот то же самое это лежа. Кружало лежит. Здесь видно, что они через бруски соединяются друг с другом. Вот эти фанеры. А здесь плоско ДВП. Ну вот еще один вид. А здесь из доски выпилено и сверху прибита полоса ДВП. Вот в основном и все.